Итак, всем привет! С вами Денис, Юра и Саша. Сегодня мы покажем, как сделать портал в Эндермир эндер и ВАТ. И это можно сделать только Без на ноутбуке, або на компьютере. Итак, сейчас мы будем делать портал ВАТ. Так, всем привет! С вами Денис. Я сейчас вам покажу, как сделать портал у Четыре блока вверх, четыре, четыре блока внизу. внизу. И четыре блока вверх. Вон, так. Итак, всем, вот так должен быть портал и излучать такие частицы портала. Итак, мы сейчас в него зайдем. Давай покажем зрителям, что там такое. Итак, мы входим в этот портал. И там написано «Загрузка мира». И сейчас мы уже обвиняемся в аду. Вот такой ад. Сейчас. Вот. Очень уродовое место, я хочу сказать. Вот. Вот такой ад. Вот. Заставляю задуматься, почему вот. Вот. их э, вот. Это жители этого. Это... Здесь еще есть трехголовый пес, только его очень сложно найти. не, а, сл... не сложно, если его создать. Ну да, но и, если да. его шукать, то это очень сложно. Итак, смотрите. Вот там где один блок. Вверх один, влево и вправо. А какой это блок? Песок называется песок душ. Его можно найти э в строительных блоках. Вот написано песок душ. Итак, вот голова скелета сушителя, ставим их вот так. И вот, вот вам сушитель. Вот такой. Да. Э э он будет все взрывать. Итак, давай. Еще секреты, секреты Майнкрафта. Вот смотрите. Сейчас я поставлю кровать. И она взрывается. И сушитель. И сушаюсь на своем пути. Смотрите, если даже в аду, ну вам нужно где-то потушить. Э, Огонь вы вы не, вы не сможете. Бо Бета, это ад и тут лава. А... И не тут очень высокая температура. Итак, Итак и сейчас мы идем в нормальный мир и сделаем портал вендермир. Итак. Чтобы создать портал. Вендермир э, треба дуже плоская ривнина. Да. От, якщо на горі робить, вона не выйдет. Например, бесконечным миром можно. Ставим вот так. Тикет три блока. Так, вот так. На okay. песке Так, вот так, вот так. Вот так, вот так, вот так. И так мы поступаем с вами. Легкая работа. Только только а, глаза не mm -hmm. должны отличаться. Если не так поставили, все. Вот. Вам и вот вам Эндерми. Заходим туда. Йот вот Эндерми. Загружается. Выпей цей. Я выпью. Тьма. Извините меня на это. Возможно, глюки. Или мы в драконе. Это неизвестно. Да. Было бы известно, что это дракон. Вверху было бы было написано. Да. Но, как видите, мы в эндормире, почему-то меня не грузит. Ну, э -э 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 мы не смогли показать эндермир. Стой, за... стойте, мы можем перезапустить. Ну, если это выйдет. О, вот такое. Посмотрите. Какое уродное место. Так, смотрите, какой эндер дракон. Сейчас он приблизится. Вот он. Такой черный, черный. Только надо по... Э, э вот, того края. По... Да, треба вот такие уничтожать, что если вы будете бить, э, то цей, то вы не сможете его победить. И в эндермена превратитесь. Я смотрел когда-то. Ну вот такая, вот такая взрыва происходит, когда ударить по кристаллу. Да. Ну на это все сегодня. С вами был Денис. Я вам показал Юра и Саша. Стойте, я еще одно знаю. Как вызвать большого зомби? Без муду. Су... Набирайте сумон. Джайн. И вот он... вот Таганский зомби. Зомби. Вот зомби. Только он не ходит, он стоит на месте. Да. Даже что вы его убить будете. Ну, а можете иногда несколько миллиметров приблизиться. И все. А, ну, на этом наше видео закончится. Всем пока. С вами был Юра и Саша. Всем пока.